Вот это сальто. Ребята, 6 утра. Идем в горы. Главное правило путешественника: не идти в поход одному. Сейчас мы идем до друга. Он уже там впереди. Смотрим, не переключаемся, ставим лайки, подписываемся на мой канал. Всем спасибо. Тётенька-чкук. Самаритянин его. Сходила свежая лавина. А вон старая лавина и шла. Аж донизу спустилась. Идем дальше. Капец, уже высоко. Мы звоним Андрюшке. Ага. Вот это 81, 1381. Да. Вот такие у нас горы в Казахстане. Сейчас как зарешь, ехать, как начнется, лавина сойдет.
Валится еще. Вон там уже сходила лавина. Какая красота вокруг меня. Разве это не стоит этого, чтобы пройти 15-20 километров в горы ради такой красоты? Вот это сальто! Вот и пришел к концу наш видеоролик. Мы все-таки прошли через 2 горы, преодолели, так сказать, весь путь. Всем спасибо за просмотр. Прошу поставить лайк, подписаться на мой канал. Ну и всем спасибо.